Мало кто знает, но чтобы увидеть бамбук, не надо ехать в Китай или Японию. У нас в Сочи, в дендрологическом саду, он встречается. И посмотрите, какая у него высота. Вырастает очень высоким. Здесь несколько рощиц представлены. И сейчас по толщине мы с вами тоже приблизительно прикинем. Смотреть с инициалами. Предела где-то около 10 сантиметров смело набирает. Ну и тем более люди даже оставляют свои подписи.